Значит, блок управления вентилятором кондиционера. Значит, постоянный плюс у него всегда и управляется минусом вентилятор. Управляется, значит, здесь красный провод, но он медленно переходит на красный с желтым и уходит где-то в мозг. Что касается сигнала, это 250 Гц и порядка 5 вольт. Его свободное состояние покоя. Включайте кондиционер, товарищ водитель. При включении кондиционера сигнал шим изменяется. И включается вентилятор. Так что всем удачи!